Всем привет! Давайте сегодня, девочки, сделаем такой расклад по кричалке. Стучит, гремит, торопится. Смотрю, любите вы его. Вначале будет сигнификация, то есть думаем о себе, чтобы расклад был такой более развернутый. Будут четкие вопросы и будут четкие ответы, да? Давайте. Подумали о себе. Руки, ноги не скрещивайте. Проговорите свое имя. Так, поехали. Кто ко мне сегодня пришел на расклад? Какая девочка? О, ты ж девочка. Делаю на девочек. Мальчики. Обращаюсь к девочкам, мальчики переворачиваем на себя. Угу. Вот если смотреть на девочку, то она прям вот в мужских энергиях. Человек, который, знаете, это иногда таких называют бабы с яйцами, да? То есть все сама, везде сама. За что бы ни взялась, все сама. Человек, который в своей жизни многого добился, да? У нее есть конкретная стабильность. Она к кому-то привязана в настоящее время. То есть, вот знаете, как не то, что привязана, да, да. Есть такое вот, знаете, понятие «жить не могу без него». Или что вот где-то вот когда-то радужное такое состояние, такой вот радости, да, оно вот либо стремление к семье, либо вот уже саму семью, она как бы вот, знаете, наверное, ставит для нее, если приоритеты есть в этой жизни, то для нее самое главное в этой жизни ее семья. Вот так вот. Если на мужчину тоже самое, тоже человек привязан, очень сильно привязан к своей семье, то он сам вопрошающий мужчина вышел, да. Тут вот прям привязка, и в каком-то моменте даже привязка идет через это. Вот смотрите, девочки, мальчики, будьте внимательны. Через приворот может быть такое. У кого-то такое даже проигрывается. Вот такая сигнификация. Если бывают такие моменты, что не знаете, чего хотите, не знаете, что дальше делать. То есть вот не строите планов, нету каких-то вот апатия какая-то очень часто, депрессивное состояние бывает. Вот это вот может быть такая привязка. Зелье и привязь. То есть кто-то кого-то привязал. Вот такой момент. Прислушайтесь к себе. Если сигнификация совпадает, то поехали дальше. Итак, кто стучит вам в жизнь? Или что стучит в вашу жизнь? Угу. Кармические какие-то у вас отношения, кармические отработки. Смотрите, девочки, сильный человек стучится в вашу дверь, вам в жизнь стучится, хочет подобрать ключик к вашему счастью. Человек кармический, отношения тяжелые, непростые. Человек подходит, умелец, скажем так. Но вот его проявление к вам, да, ну это для вас прям вот тяжело. Лучше бы он не проявлялся. Вот такой вот идет. Вот что к вам стучит сегодня. Гремит. Гремит. События, значит, не за горами, которые вот-вот могут произойти. Что гремит? Гремит и громыхает. Угу. Вернуться кто-то хочет к вам, да? Или вернулся уже недавно. Человек-возвращенец, который треугольники делал, с которым было очень сложно договориться, с которой, ну, знаете, слышал себя и только себя. Много тайн в вашей жизни. Вот гремит, гремит, это вот именно событие не за горами. Кто-то вернуться к вам хочет. В треугольниках человек. Видимо, может, бывший муж, может, бывший партнер хочет прям вернуться. И пока перед ним гора стоит, да. Но он пытается. Он работать будет над этими отношениями. Он будет стараться достигнуть своих целей. Вот так вот. А что торопится? Прям вот-вот торопится. Обращаться будете вы к ведущему человеку. Отторжение к вам торопится, девчонки.
Вот смотрите, какое ой-ой-ой, противоречивое такое, знаете, отторжение, и плюс ко всему, смотрите, урожай. Это работа, это достижение своих успехов. Вот эти вот успехи, они вас не радуют, потому что вот те деньги, которые вы получаете, либо вы их сразу отдаете, это как кредиты, ипотека или еще что-то, да, либо вот они как бы не наполняют, либо недостаточно. Недостаточно того, что... Но вы выйдете из этой ситуации. Почему? Потому что ну, сможете выкарабкаться. Солнце это достижение своих целей, да, это ясность, это вот именно прийти к нужной цели и достигнуть ее. Вот так вот. Торопится. Сердце растревожит. Кто же вам сердечко-то, девочки, растревожит? Кто же вам сердечко растревожит? О, Господи. Ладно, давайте дальше смотреть. Девчонки, не заиграетесь. В каких-то отношениях, вот, возможно, вот с этим мужчиной можете заиграться. Дело в том, что вы прям намечтали одного человека, или вот тот возвращенец, который в треугольнике вас загонял, и отторжение идет, и звездное небо, вот прям вот мечтаете, готовы даже унизиться. А возможно, он, наоборот, унижается. Намечтал, и вот смотрите, сердечко-то растревожит, и человек идет через унижение, как бы играя, проявление своих чувств. И ну, тут может не обещание, а может действительно будет защищать вас от невзгод, от неприятностей, от трудностей каких-то. Дар на порог положит. Это не в буквальном смысле, но все равно чем-то дарит, чем-то, наверное, наполнит вас. Давайте посмотрим. Удачи, счастья, благополучия. Дар, действительно дар. Угу. Ох, расходы у вас идут. У вас как будто, знаете, кабала какая-то, как будто кредиты, вот такое вот что-то идет. Дар на порог положит удачное какое-то, то ли сделка удачная, то ли поступления какие-то финансовые. Тут вот еще с глаз идет и расходы. То есть, смотрите, сколько бы вы в своей жизни денег больших не получали, не болтайте об этом, потому что сами сглазить можете. Бездействие дьявол. Тут вот проявление опять. Причем, знаете, по соблазну. Вот такой вот, знаете, вот дар на порог положит. Это может быть такой момент, это вот как предупреждение идет. Знаете, вот бывает, что вот эти вот часто по телефону звонят, обещают гору денег, а на самом деле, извините меня, просто обувают людей. Ну, с одним голым местом оставляют. Вот такой вот момент идет. Смотрите, девчонки, будьте осторожны, ни в коем случае никуда свои деньги не вкладывайте, ни в какие проекты, ни в какие эти офшоры, скажем так, да, вот будьте осторожны, потому что это идет прям с соблазнением и как бы обещанием много заработать за раз, как говорится. Что у вас навеки из вас уйдет, от вас уйдет? Давайте посмотрим. Что навеки уйдет? Иллюзии уйдут. Иллюзии, как воздух, все вывезется. Вот знаете, девчонки, вот постоянно в вашем состоянии вы очень часто много выбираете в своей жизни. Хотите справедливых, честных каких-то взаимоотношений и отношений к себе, понимаете? А тут вот и вы все время выбираете, каким путем в своей жизни пойти. Вот этот вот именно карта выбора, это уходит. То есть вы не будете, вы найдете свое решение, да, как себя вести, каким путем идти, с кем общаться, кого исключить из своей жизни. Тут вот еще махинация идет. Будьте осторожны в этом плане, потому что они очень настойчивы, названивают и достают. Итак, в сердце покой принесет кто или что принесет в сердце покой, в сердце покой. Давайте посмотрим.
тайные какие-то знания. Знания, скука, покой. Скучать и не всегда плохо, когда человек в одиночестве, он или она много осмысливает, многие вещи до человека доходят. Сердце покой принесет борьба. Мужчина. Будет сильный мужчина, волевой мужчина бороться за место рядом с вами. Вот так бы я сказала. Сердце покой принесет мужчина, который будет, наверное, с вашими страхами бороться, возможно. Может, у вас со своими соперниками будет бороться. Человек эксцентричный такой, необычный. Человек такой, знаете, может быть, из военных. Вот такой вот. Молодой, я бы сказала. Сердце покой принесет. Вот ваше, когда вот до вас дойдет, что как вы жили, что вы не делали правильно, неправильно, и какие у вас ценности появились в вашей жизни. Вот когда вот вы уже придете к такому выводу, что для вас все-таки дорого, чего вы на самом деле в этой жизни хотите, вот тогда придет человек. Вот только тогда. И то этот человек еще поборется за вас, понимаете? Вот, как говорится, что было, то было, и прошлое не вычеркнуть, к сожалению. Память такая штука. Итак, девочки, совет вам. Немножко так это сумбурно получилось. Если не ваше, не притягивайте. Совет вам. Остерегайтесь змеи, воровства. Ух ты ж, ты ж, ты ж, ты ж, ты ж. Вот так, манипуляция, остерегайтесь. Угу. Смотрите, девчонки, по совету идет сейчас или в ближайшее время будет проявляться мужчина со своей любовью, чувственный такой. Но это человек нечестный. Рядом с ним есть женщина, которая может подставить вас по самое не хочу. Идет воровство времени, энергии, сил, финансов. И это вот манипуляция, чистой воды манипуляция. Будьте осторожны. Выжигайте таких людей из своей жизни на раз-два, потому что мудрейте, с каждым днем будьте мудрее, взвешивайте все, с кем общаетесь, зачем общаетесь, к чему может все это привести. Помните об этом, что мы все не идеальны, и за нашей наивностью очень много есть охотников за нашими финансами, понимаете? То есть будьте аккуратны и за финансами, и плюс как бы есть же люди, которые конкретно могут напакостить. Что посоветует оракул звездных сияний моим девочкам, как себя вести? Венера, ой, замечательная карта. Замечательная карта. Прям возродиться, скажем, из пепла. Полюбить себя. Так, обаяние, женская энергия, сексуальное поле, могущественная сексуальная энергетика. Вот смотрите, девчонки, я вам сказала, что вот пока вы не оставите свое прошлое, к вам вот сейчас оно придет, вот такое событие, да. Так, энергетика. Благодаря событиям или внутренней работе вы достигаете невероятного апогея любви к себе и довольства своими действиями. События или люди раскроют в вас мощную сексуальную энергетику. Достижение целей внешними данными. Встречи или знакомства с невероятно сильной, притягивающей взгляды привлекательной женщины. Интерес противоположного пола, возможно, курортный роман, несерьезное знакомство, флирт. Вы будете нравиться не только себе, но и окружающим. Будете получать комплименты, подарки и предложения провести время вместе. Вот такой получился расклад. Будьте внимательны по поводу финансов своих. И потом к вам идет мужчина. Это уже точно. Так, девочки, я вам желаю любви, мира, добра, счастья. И все, что хорошее проходит в моих раскладах, пусть обязательно у девчонок исполняется. Всем любви, всех люблю. Всем пока.